Всем привет, с вами канал Сад на всех широтах. Очередной мукбанг. Так, у нас ужин сегодня. Так, 2 яйца и котлетины. Гарнир я никакой не сделал. Ну и хлеб будет. Так, сейчас все это дело порежу. И вот чесночек еще есть у меня такой для профилактики от вирусов. Так, сейчас мы его очистим. Подписывайтесь на мой канал, с вами канал Сад на всех широтах. Жмите на колокольчик. Значит так, я думаю, в детстве каждый знает, что брали по пальчикам, так царапали, и потом в нос вот это туда пихали и держали там, и в носу это там все щипало. Это говорило о том, что у вас там в нос попал вирус. Вот. Теперь, в этот период, когда свирепствует этот вирус, перед тем, как выйти на улицу, возьмите, вот здесь надо проделать, то есть сорвать эту оболочку у чеснока пальцем, вот так намять немножко, и вот как раз вот этой слизистой опустить себе в нос. Вот, подержать там хотя бы минуту, там немножко пощипет. Другой палец возьмите также. Вот так, чтобы сок был здесь на пальце, видно, что сок пошел. И в другую ноздрю то же самое. Вот. Перед тем, как вы будете выходить на улицу. Вот. Это вас защитит от этого вируса. То есть вы будете вздыхать этим, хотя через этот марлю, то есть через, ну как бы сказать-то, эту защиту, через маску, то есть вот воздух будет попадать, и вот этот как раз вот этот чеснок, запах вот этого воздуха, этого чеснока будет как раз убивать бактерии, если вы будете дышать. А также советую утром взять немножко чесночка, вот чуть-чуть, буквально вот капельку, и разжевать, немножко подержать во рту, чтобы там тоже обеззаразило все. Потом этот чеснок можно просто выплюнул, да и все. А вот это, пускай запах это останется, он будет защищать вас от вируса. Понятно, да? Вот я каждый раз, когда иду на улицу, это самое, вот так помну в нос, чуть-чуть пожую, и потом марлю одеваю. Вот. Так, не забывайте прочесть молитвовку перед тем, как идти на улицу. А желательно молитвовку прочесть, такой называется молитва Псалом 90. Это сильная молитва, она вас защитит от разного вируса. То есть вы прочтите и потом попросите Творца, чтобы он вам дал ангела-хранителей, и чтобы они вас защищали в пути, на дороге, где вы там идете. В автобусе едете, или в метро там, или в электричке. То есть перед тем, как идти куда-то, прочтите обязательно молитвовку. И используйте чеснок. Так, сейчас будем у нас ужин. 2 яичка. Ученые заказали, если на ужин съедать 2 яйца без желтков, человек может худеть. Вот. Но я сейчас с желтками съем. Потому что я целый день практически ничего не ел. Я только вот выпеченный хлеб, который у меня сейчас лежит в целлофане. И я практически полбулки съел. Так, теперь надо нарезать чесночину. Чуть-чуть, вот, много не надо. Вот так вот ее мелко нарезать. Вот. Так, и в каждый желточек положить немного чесночка. Это будет тоже как бы защита вашего от вируса. То есть мы будем есть. Вот. Вот это как раз будет защищать вам. Чеснок много не надо, буквально чуть-чуть. Вот буквально граммулечку в каждую эту самую яичко положить. Чуть-чуть. Вот. Буквально немножко вот. Много не надо, чуть-чуть вот. Вот, то есть вот у меня чесночина, видите, она осталась, я чуть-чуть. Все, эту чесночину можно завернуть в целлофанчик, чтобы она не высыхала. И потом использовать также для профилактики, когда вы ходите
на улицу. Так, следующий этап, что я буду делать, я должен смазать эти яички майонезиком, для того, чтобы, как правило, когда мы едим яичко, то оно как бы плохо проглатывается. А еще с чесночком, да и с майонезиком это самое то. То есть майонез как раз будет немножко предохранять наш желудок от чеснока. То есть чеснок тоже может желудок разъедать, потому что будьте аккуратны. То есть чеснока много не надо есть. Обязательно, если будет чеснок есть, обязательно с майонезом. То есть здесь в майонезе есть растительное масло, которое будет смягчать вам желудок. Так, хлеб я сегодня испек. Вот такой хлеб. Это я вымешивал. Позавчера я делал хлеб без вымешивания. Ну, не вымешивал. Мне кажется, вот когда не вымешиваешь, он такой назрястый получается. А здесь вот 4 часа хлеб кис, и он какой-то, или от муки так зависит, плохо. Как бы он какой-то более плотный такой. Хотя я его 50 минут, это самое, 50 минут я его выпекал в духовке по температуре 200 градусов. Я думаю, он пропекся. Ну, в принципе, я ел нормально. Так, сейчас мы котлетку эту самую забацаем. Это куриная котлета, называется, компания Мясницкий ряд продает такие котлеты. Вот, называется по-киевски. Единственное, что у нее есть в котлете, вроде она большая, а на самом деле у нее дырочка там есть. Мышки там лазят, наверное. Ну, специально делают, вроде большая, а внутри она пустая, с дырочкой. Я первый раз так вижу, что в котлетах они делают пустоты. Так, сейчас мы это дело порежем. Это у нас мукбанг будет. Друзья, подписывайтесь на мой канал «Сад на всех широтах». Ой. Так, сейчас кусочки разделаем. Так, я отваривал где-то минут 30. Я думаю, курятина быстро варится. Это не то, что там говядину или свинину жаришь. Вот. Так. В этой кастрюле вы скажете, что такое. В этой кастрюле я заварил зверобой. Вот он, зверобой. Вот трава, видите, вот. Ну, там и как бы и цветочки, и цветы, и палки, стебли. То есть стебли тоже хорошо. А зверобой можно заварить два раза. То есть первый раз он более сильный такой зверобой. То есть вот этот отвар зверобой очень сильный. А второе, просто наливаем в эту траву уже, в которой нет этого отвара, просто наливаем воды, опять кипятим, он распаривается, такой красный. Он немножко слабоватый, но у него очень хорошие действия. То есть зверобой является жаропонижающим и как бы и против воспаления он борется. Также язву желудку заживляет, также язву двенадцатиперстной кишки, значит, если у кого-то геморрой, тоже лечит этот зверобой. Вот, и лечит весь кишечник. Вот, и надо пить по стакану его за час до еды или после часа. Я сейчас налью сюда в кружечку зверобойчику и выпью его попозже. То есть вот это все съем, час пройдет, и я это зверобой выпью. Так, как бы его налить-то? Да можно просто кружкой туда забацать. Накапает. Ну ладно, вот так возьму, вот так. Во, зверобой, видите, он как чай получается, такой коричневого цвета, вот видно даже в кружке. Но это я мало налил, надо целую кружку сюда. Опа. О, полную кружку надо пить из зверобоя. Полезная трава такая. Он цветет обычно июнь-июль. В августе он уже его нету. То есть он есть, но он уже отцвел. Вот этот зверобой. Вот, я говорю, его надо. Он плохо ломается. То есть это такой стебель, маленькие листики, желтенькие цветочки такие. Вот, надо зверобоя, траву, когда собираете, ее надо ножик брать или ножницы.
я пробовал обламывать и тянуть вот так на себя. Он выдирается вместе с корнями. То есть у него стебель такой прочный, толстый. Вот. Но не толстый, он такой, знаете, со спичку примерно. Но он такой прочный, его даже не... Я вот руками вот так обламываю, он даже не ломается. Поэтому надо с собой брать острый нож или ножницы. Вот. И когда заготавливают, его примерно берут соцветие, вот от соцветия отступают 10 сантиметров, примерно вот 10-15 сантиметров, и тогда обламывают вот эту вот такую веточку вот. Вместе с листьями его сушат, со цветами. Сушат надо в темном, в прохладном месте, желательно, чтобы солнечные лучи не попадали на эту траву. Посушили, его куда-то в пакетик, и домой привезли, и вот завариваете и пьете. Я просто в прошлом году не набрал, он, зверобой, цветет, как правило, через год. Год он есть, а год его нету. То есть, вот он так вот, как виноград, как обычно. Год есть виноград, год нету. Вот. В прошлом году его было, очень мало. А позапрошлом я набирал прямо на поле, он рос. Там как бы траву засеяли, ее там полно населись, потом жалко, что все перепахали. Там прямо рос зверобой. Вот, надо было побольше набрать. Я обычно набираю полную сумку, вот эту полиэтиленовую такую, с ручками, полную, битком ее. А высыхает, когда высыхает, получается небольшая кучка этого зверобоя. Вот. Он очень полезный, я говорю. Если желудок у вас заболел, его надо просто пить вот так кружками. Кружку утром выпили за 30 минут до еды. В обед и в ужин то же самое. Или час после еды, то есть когда все это мы переварится у нас в желудке, вот потом вот это просто допиваем. Он как чай, он такой чуть-чуть вроде горьковатый, но мне очень нравится, даже вот лучше, чем чай зверобой. А второй раз, когда он заваривается, зверобой, он такой распаривается, получается такой розового цвета. Вот, ну ладно, поехали. Так, ну хлеба, я чуть-чуть хлебушка вот. Подписывайтесь на мой канал, с вами канал Сад на всех широтах. Так, ну яйца уже настыли. Сейчас мы забацаем яичко. С чесночком и с майонезиком. Вкуснятина. Забыл сказать. В этот хлеб я добавлял чайную ложку, то есть муку имбиря. Имбирь тоже хорошо помогает при, у кого кашель какой-то. Тоже имбирь можно пить как с кофе, с чаем. Сколько класть на кружку примерно имбиря надо сухого, пол чайной ложки положить, вот так развести и выпивать. Вот профилактика от заболевания легких. А вот этот вирус как раз он на легкие действует. Сегодня одна подписчица говорила, она на 2 раза делала прививку, и муж делал прививку от вируса, и все равно заболел. Так, если вы случайно заболели, ну, у вас кашель сильный, как сильный кашель можно его как бы удалить, ну как бы, чтобы он быстро пропал. Вот. Ну, симптомы: сначала кашель, потом начинается это все, вирус поражать легкие, там туда-сюда. Значит, чтобы кашель ваш не беспокоил, вы сначала можно поставить горчичники. То есть я помню, когда заболеваю, я всегда ставлю горчичники, спину прожгу, и тогда кашель на следующий день полностью исчезает. Теперь я примостился по-другому. Я горчичниками теперь не пользуюсь, потому что горчичники могут обжигать спину. Ну, когда их передержишь, там получаются такие красные квадратные штуки. Я, значит, беру чеснок обычный. Ну, здесь вот мало его. Вот. Ну, буквально чесночен 5, вот таких толстых. Беру терку, натираю
можно в блендере порубить его мелко в кашу. То есть надо нам чесночную кашу сделать. Так как чеснок очень, сока у него мало, а нам нужно его для лечения. Немножко можно взять луковицу, у лука и больше сока, дотереть вместе, сделать кашицу из чеснока и немножко лука. Смешать это все. И вот этой кашице надо натереть спину больному. То есть, если у вас там левый бок начинает болеть или правый, просто берете эту кашицу, натираете всю спину. Натерли, да, будет сильно жечь спина. Но она жгет буквально минут 10. То есть, вот эти, как говорят, флавоноиды от чеснока проходят глубоко, подходят в кожу там, ну, и в легкие попадают, и в легких они как раз убивают эти микробы, бактерии, вирус этот убивает. Вот. После того, как это все, вы чеснок, вот этой кашицы, все это натерли, тогда, когда все это у вас затихнет, то есть вот это вот жжение спины затихнет, все чесночины надо со спины убрать, иначе у чеснока такая есть особенность, он может обжигать эту кожу, то есть вызывать обжог кожи. Так бывает то же самое. Держать надо вот эту кашицу, то есть не кучей, а вот так растереть вот эту кашицу по всей спине. А держать надо как минимум минут 40. 40 минут прошло, жжение спины ушло, вы сразу берете или кого-то просите, или там мужа, жену, вот кто у вас там дома, и пускай они вас все эти чесночные мелкие со спины уберут. Вот иначе будут мелкие ожоги. То есть чеснок он прилипает, как липучка все равно. И вот трудно потом откорябать. Я там даже это ногтем иногда корябал. Ну, не себе, конечно. Вот. Ну, кому там это все дело делал. Вот. Короче, чеснок очень хорошо помогает. Сразу пропадает кашель на следующий день. Как вот чесноком прожег спину. Кашель сразу пропадает. Вот таким способом я убираю сильный кашель. Вот. Ну, естественно, надо взять чеснок. А еще другой, то есть, ну, тоже дополнение к этому чесноку. Берете зубчик чеснока, разжевали, вот так, во рту разжевали, рот открыли и держите до тех пор, чтобы у вас из глаз полились слезы. Как только слезы польются, это значит, что через всю слизистую оболочку, через гортань, в глаза попал этот и чеснок. Этот чеснок дошел. То есть потом вы просто эту чесночину выплевываете и все. Понятно, да? То есть берете небольшой кусочек чеснока, ну, долька там пол вот тут разжевать надо, и рот открыть, чтобы дышать. Вот. И как слезы польются, выплевываете. Это профилактика, когда у вас вирус заходит в горло, носоглотку, он там начинает размножаться, поэтому, чтобы его сразу быстро убрать, удалить при помощи вот такого действия. То есть небольшое количество чеснока разжевываем, открываем рот, пускай немножко жгет. Вот как появятся слезы из глаз, все, выплевывайте это все дело. Можно даже прополоскать теплой водой. Вот, я всегда так делаю. И потом уже горло перестает болеть из-за того, что чеснок убивает эти бактерии моментально. Только единственное, надо подержать там минут 20, чтобы... Она обычно минут жжения идет минут, ну, 10, там, не больше, пожгет. А также, если у вас заболели зубы, берете чеснок, половину чесночной разрезаете пополам. И вот этой чесночной растираете зубную эмаль с двух сторон. Можно даже подержать ее. Тоже немного пощипит только. То есть чеснок проникает в эмаль. Дальше он попадает в эту, как бы, туннель или пароход этого, где у вас обострился нерв. И так как в чесноке есть малая доля мышьяка, и чеснок этот нерв убивает. И вам становится гораздо легче. Вот я раньше водкой полоскал, но водка это не то. То есть пополоскаешь, вроде пройдет боль, а потом опять. Вот, а чесноком как раз хорошо
и убивать. То есть надо подержать с одной стороны зуба, если у вас заболел, вот прям в эмали, там прям можно натереть то же самое, и с другой стороны. И тогда полностью боль проходит. То есть чеснок у вас запросто все это дело убивает. Так, дальше продолжаем есть. Понятно, да? А кому понравился мой мукбанг и понравилась моя, как бы сказать-то, вот это, как это сказать-то, ну, скажем, подсказка или, вот, забыл, как это сложно называется. Поставьте мне лайк, то есть палец кверху на этот мукбанг. Ну, совет, так сказать. Как можно спину лечить при сильном кашле. И также, если горло заболело, чесноком горло. Также можно, если насморк, можно также чесноком прижигать нос. А можно взять немножко питьевой соли, соды, разбавить и вот в нос закапать. Немножко подержать, она, конечно, пощипит там. А сода тоже хорошо прочищает нос. Вот, если у вас появились там сопли. А сопли почему появляются? Потому что там бактерии заводятся. И вот организм как бы борется. И получается, он как бы убивает эти бактерии. И получаются вот такие сопли вроде. Это защитная реакция организма. Поэтому сопли получаются. Они бывает текут, потом они загустают, потом они зеленые появляются. То есть, когда он уже сопли получаются густые и зеленые, это говорит о том, что уже созревает этот процесс убивания этих бактерий из организма. Смотрите, чесночок есть. Можно чеснок просто, кусочек хлебушка, чуть-чуть взять зубчик чеснока, его порезать и майонезиком заделать. И вот этот кусочек съесть на ночь. Очень хорошо. Все говорят, вроде от чеснока такой вонючий запах. А как он проявляется, этот запах? Очень просто. Вы чеснок едите, запах не сразу появляется. То есть вы чеснок едите, он идет в кровь, из крови. Кровь попадает в легкие, а с легких уже вот этот выдох получается вонючий. Этого чеснока. Даже ученые сказали, что чеснок вроде привезли откуда? Инопланетяне вроде. То есть он не с земли, откуда-то они привезли. Чтобы мы лечились этим чесноком. Понятно, да? О. Также здесь я делаю настойку прополиса. Вот. Здесь была кусок этого прополиса, он плохо растворялся. Я залил спиртом прополис. То есть это прополис там комок был. Я пассатижем хотел, он такой тугой, он в спирте побыл, и он практически весь растворился. Надо только вот это сбалтывать вот так вот. Надо вот 2 недели, 3 сбалтывать. Тогда он, спирт окрасится в коричневый цвет. Он тоже работает как антибиотик. Это прополис. Можно даже кусочек прополиса взять и сжевать. То есть его надо разжевывать, он такой, как пластилин. Кусочек брать, разжевывать, жевать долго. Вот. Когда вы жуете, вот эти бактерии прополиса, они убивают вот эти зловредные бактерии извне, которые прилетели. То есть пчелы, они лечатся вот этим прополисом сами. Вот. Я здесь купил в институте пчеловодства. Я каждый год покупаю, я говорю, прополис есть. Но он стоит, правда, рублей 500 примерно. По-моему, сколько, 50 грамм, что ли, 30. Дорогой. Вот делаю такую настоечку, такой, вот. А это вот здесь готовые прополисы. Вот видите, я уже выпил. Он такой коричневого цвета, как коньяк все равно. Прозрачный. Этот
Это еще не дошел до кондиции, то есть еще мутноватый такой. Вот. Так, интересно, сколько там времени? Да. А то обычно 29 минут и бац, и все. Ну ладно, на этом видеоролик заканчиваем, бубак. Мне батарейка говорит, сейчас она садится. Подписывайтесь на мой канал. Я так зарядил батарейку, она... Ну, уже 25 минут, в принципе, все. Съем сейчас яйцо. Подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик. Применяйте мой совет у себя в деле дома. Вот, я думаю, вам все это дело пригодится. Спасибо за просмотр. С вами канал Сад на всех широтах. У меня сейчас батарейка сядет. С вами канал Сад на всех широтах. Не успел я здесь котлетину, потому что заболтался. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока. С вами канал Сад на всех широтах. Подписывайтесь, ставьте лайки, жмите на колокольчик. Вот здесь мне кусочек остался, потом доем, а потом через час выпью этот, ну, зверобой потом выпью, через час. То есть пьется он или за 30 минут, или час после. Он как раз тоже противовоспалительный, противомикробный. Это настой зверобоя, противомикробный. Можете в интернете почитать, там все написано о зверобое. Вот, еще раз спасибо за просмотр. С вами канал Сад на всех широтах. Всем пока-пока. Приглашайте на чай, на кофе, обязательно зайду. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Спасибо за просмотр.